Имеем вот такой мерседесик типа Варио. Вот, приехал он с тем, что у него рама немножко прогнулась и кабина начала доставать до будки. Ну, мы решили поставить вот такие вот в трубу туда. Вот, а на левую сторону полезли и пришлось нам лезть очень далеко. И в итоге будем очень много ремонтировать. Ну, возьми головку. Тут у нас вот так вот получается. Вот. Здесь скрыли, поставили внутри под 45 косынку. А тут вот так. Вот это говно надо вырезать. Так, вот тут вот вырезали. Тоже вырезали. Вот. Накладки всякие разные. Люди нормально ремонтируют. Закрывают. Все говно закрывают. Вот. А мы вот так сделали. Эту сторону пока не трогали. Сделаем правую сторону. Потом будем ремонтировать этот кусок. Так, и тут вот вырезали такой вырез. Халяка. Вот, сейчас вот тут днем поставим вот такой усилитель на соединение таких деталей для жесткости. Так, вот так у нас стоит на косую усилитель. Шовчик перекрывает полностью. Здесь у нас вот так. Вот так. Ну, вот так вот у нас получилось. Вот так вот мы сделали. Грунтовать не будет. Пускай люди сами грунтуют, как они хотят. Тут у нас поменято. Эти не стали ставить, потому что они не надо. Тут у нас профтруба. Здесь у нас кусочек от профтрубы П-образная. Там стоит усилитель. Там все по фэншую. В кабине все поварили. То есть двойного металла не на один. Бардак, надо будет мусорное место загрузить еще на отдачу. Все по-сильному.